Почему бедные люди не путешествуют? Они считают путешествие пустой тратой денег. Вот сначала куплю себе все самое необходимое. Квартиру, машину, сделаю ремонт, а потом уже поеду. Но это потом чаще всего так и не наступает. И проблема не в деньгах, проблема в убеждении, которое глубоко сидит в голове. Нужно экономить, а вдруг не хватит. Это не разум, это страх бедности. В итоге мозг отсекает все новое, яркое, живое. Так формируется бедность. Не в кошельке, а в мышлении. Одна новая страна способна изменить сознание сильнее, чем годы жизни в 4 стенах. В путешествии ты начинаешь видеть. А как можно по-другому? Расширяется видение, ты понимаешь, какой мир большой и интересный. Путешествие – это не трата, это инвестиция в мышление, в опыт и свободу. Запланируйте в новом году хотя бы одно путешествие. Не когда-нибудь, если останутся деньги, а осознанно. Подпишитесь и будьте богаты.